лесами, за широкими морями, против неба на земле жил старик в одном селе. У старинушки три сына. Старший умный был детина. Средний сын и та, и ся, младший вовсе был дурак. В долгом времени, аль вскоре, приключилось им горе. Кто-то в поле стал ходить и пшеницу шевелить. Мужички такой печали отродясь и не видали. Наконец себе смекнули, чтоб стоять на карауле. Пойди, поле краем обойди. Здесь заляжем мы с Данилой, попадется вор постыл.
свой хош продай, но конька не отдавай. На земле и под землей он товарищ будет твой. Ну, прощай, иду на волю. Для счастья своего
не бери себе его. Много-много непокою принесет оно с собою. Говори ты, как не так? Я ведь тоже не дурак. Много-много непокою принесет оно с собою. Старший Конюхов, начальник. Thank you.
Пара нашим не дается. Делать нечего. Придется во дворце тебе служить. Будешь в золоте ходить и конюшню всю мою я в приказ тебе даю. Все за дело. Как и быть, буду царь тебе служить.
конец. Будешь вздернут, молодец. Твой Иван, то всякий знает, от тебя отец скрывает, то ни злато, ни серебро, жара птицева перо.
Что ж Иван запропастился? Значит, Бульбу холоп пустился. Подведет на этот раз. Что ему царев приказ? Будет с пустом, не прощу. 10 шкур с него спущу. На веревочку сучу, я удавочку кручу, крепкую бедовую, на башку бедовую. Я веревочку скручу, я обиду отплачу. Непростая, дочь лишь месяцу родная, да и солнышко ей брат. Та
девица, говорят. Я тебе снова подведу, мой дружочек, подведу. Говорят, что вот сейчас похвалялся ты для нас отыскать другую птицу. Сирич молвит, царь-девицу. Кто ты, царь мой? Бог с тобой. Коноховый какой. Что, редица? Ну, смотри. Если ты недели в три не достанешь царь-девицу в нашу царскую светлицу, прикажу тебя пытать, по кусочкам разрывать.
поклониться. Запропала царь-девица. Обманул тебя холоп. Загони холопа в гроб. В воде студеной. Стала буду я
поговоришь. Лучше бы я тебя не видел. Сын, прости, чем обидел. Я кончаюсь. Thank you.
Thank you.